Добрый день. Я служащий православной церкви, русской православной церкви. По три, отец Юрий. Стихи начал писать где-то с 5 класса. Член Союза писателей России с 2017 года. За это время и до этого времени было издано 4 моих сборника, которые находятся в Центральной библиотеке нашей Мурсананы и в районных библиотеках. В мои стихи вошли также в двухтомник «Моя Россия, моя Калмыкия». Это сборник калмыцких писателей. Вот, и сегодня я представляю новый цикл своих стихотворений. И учитывая то, что уже прибыл День Победы, мы начнем именно с памяти павших воинов. Нам никогда не позабыть всех подвигов солдатов наших. Так будем помнить и любить всех тех, кто пал за нас когда-то. Пусть дети помнят свой века, и взрослые о том расскажут, как на рассвете небеса закрыли тучи, как закаты. То утро кто-то просыпался, а взрыва бомб, стрельбы, гранат. А кто-то не успел подняться, и прах остался тут и там. Но как поверить, что война начнется, что жизнь повернется вспять? Что расставаться нам придется, и будем мы родных терять. Все то, что строили когда-то, придется заново вершить. И подвиг павших всех солдатов цветами в памяти хранить. Так пусть никто на этом свете не нарушает их покой, и вечной памятью на свете пусть будет им поклон земной. Также, пользуясь случаем, я хотел поздравить в эти пасхальные дни всех Пасхой. И стих посвящается именно Пасхе. «Приду ли я к вам на свидание, от вас зависит этот час. Молите Бога в час прощания, и верьте, что Господь воздаст. Воздаст за слезы поругания, воздаст за веру, за любовь, и за надежду, за страдания, дарует вам покой и кров. И мать увидит снова сына, и дочь увидит вновь отца, брат брата, воин командира, солдат солдата, все сполна. Христос воскресе». Следующее произведение я хотел бы посвятить памяти Николая Джамбуловича и назвал произведение «Степняк». «К себе ты строг, а к людям добр. Твой путь тернист и бесконечен. Запас терпения и строг, земной твой путь увековечен. Тюльпан, ковыль склонились пред судьбой. Полынью горкой усилив дорогу, а ветер жаркий, он ведь наш степной, оказывал всегда тебе подмогу. Пьялый чая, утоляя жажду, всегда стремился ты в свой путь. А в мыслях часто не бывало, чтоб где-то вот присесть и отдохнуть. Идя к народу и с народом, ты сын земли, степной калмык. Идешь ты в вечность и народу, трудом показываешь жизнь. Я помню песни все твои, и плач молитвы у кроватки, бессонные ночи все твои, и радостные встречи в расставании, переживания и упрек, забота, ласку, все нам впрок, чтоб жили, как люди, в радости, в печали, все помню и скорблю о том, что совершали мы ошибки беспощадно, и жизнь нам подала большой урок. И слезы от потери расставания, как жаль, что можем мы любить. Тогда уж нет тебя со всеми нами. Нам никогда не позабыть. Твою любовь и радость с нами. Сейчас мы просим все прощения от любви. Кладем земной поклон и со слезами. Проси ты нас, детей своих. Мы там хотим, чтоб ты была со всеми нами. Следующее стихотворение хотел бы посвятить детям-сиротам. Я буду вновь скитаться сиротой, но всей душой жизни наслаждаться, и знаю, обрету покой. Мне лишь бы снова вновь подняться. Вся жизнь в поисках любви, вся жизнь в поиске родного счастья, она как птица стороной пролетит, и не успеешь даже попрощаться. Но ты опять дороги вновь идешь, не нужно нам чужого счастья, но зная твердо, обрету покой, коль сам оставлю в стороне родное счастье.
Следующее произведение называется «Зов сердца». Я думаю, каждому часто приходится вспоминать о своем прошлом. И называется «Зов сердца». «Верните прошлое, прошу. Вся жизнь моя туда стремится. Вся жизнь надлобленная птица. Верните прошлое, прошу. Меня хоть одного не знаю, я мыслями в глубинах таю, но отпустить все не могу. Вернуться в прошлое хочу, вернуться и найти все то, что было. Хоть горестно, порою, все строптиво, но всей душой туда хочу. Взглянуть я в прошлое хочу и исполнить все свои седые раны. И все простить, я это ведь смогу, но дальше жить без прошлого мне рано». Любовь, любовь, любовь. Тебя все воспевали и хвалили. В словах, стихах и песнях, может быть. Не знаем, а придет она за нами. Увидели мы, научимся любить и сохранить, что нам дано под небесами. Так хочется мне слышать каждый день. Люблю тебя, и ты об этом знаешь. Ты человек, достоин многих лет. Любить, прощать, надеяться и верить, что есть любовь, любовь на много лет. Учись вы любить, ценить лишь человека. Следующее произведение называется «Гармонь». Музыка Мужаева Бориса Николаевича. Когда душа болит в разлуке, когда тоска щемит в груди, возьми свою гармошку в руки и всех друзей на праздник призови. Когда в степи звучит гармонь, тюльпаном душами пылает, сердца людей в любви огонь своим дыханием согревает. Когда на свадьбе молодые свой отмечает звездный час, меха гармонии удалые и мертвых поднимает в пляс. Пусть заливается, поет гармонь над берегами Волги. Пусть бед не ведает народ. Пусть наше счастье, наше будет с вами. Для тех, кто любит тишину. В тишине ты тихо посидишь. В тишине ты тихо все осмыслишь. В тишине ты от себя не убежишь. В тишине ты друга вдруг увидишь. И может жизнь ты ценишь нипочем, все собираешь кошели с долгами. Все, что нажито тобой с большим трудом, вдруг унесется с ветром и песками. Собирай ты в этой тишине то, что унесешь с собою вечность. Твой мир, покой, любовь к своей земле. И жизни ключ, текущий бесконечность. Счастье и любви твоим врагам, хоть и медут ее пророчат, пусть им всем сладко спится по ночам, и зависть сердце не пускай не точит. В тишине ты тихо посиди, в суете останься сам с собою, в ссорах, буднях сердце сбереги, стань ты в ночи для путника звездою. Седые волосы ковыли, вы седина всех матерей в веках, вы красота степной долины, вы мудрость, скрытая в годах. Седые волосы ковыли, не сразу стали вы такими, пройдя все испытания, былины, судьбу народа вы вершили. Седые волосы ковыли, вы скормлены слезами матерей, что можно вы себе хранили, а что нельзя, то донесли до наших дней. Седые волосы ковыли, вы степняка собой пленили, они на подвиг уходили, даря в сердцах ковыль степей. Седые волосы ковыли, как волны по степи вы плыли, вы ветром тихим всех мирили, даря всем красоту в веках.